1941 года началась Великая Отечественная война. На фронте наши солдаты защищали свою родину, своих детей, жен и матерей. В тылу народ жил и трудился ради победы. А мы не стали помнить и дружить, и вспомнить дни далекие, когда упала нам на слабенькие плечи огромная, не детская дружба. Дети войны и веет холодом, дети войны и пахнет голодом, дети войны и дыбом волосы, на челках детских седые волосы. Земля омыта слезами детскими, детьми советскими и несоветскими. Какая разница, где был под немцами в Дахау, Ливице или Освенциме. Их кровь олеет на плацах маками, трава поникла, где дети плакали. Дети войны, боль отчаяния, и сколько надо им минут молчания. Дети войны, сердце маленьком горе бездонное, сердце словно отчаянный гром, ленинградский гремит метроном, неумолчный гремит метроном. Дети войны набивались теплушки открытые, дети войны.
пришла. А я совсем не боялась одна. Я дров принесла и печь стопила. Уточки... Сегодня собирали голоски на поле. Руки совсем застыли. Скоро малость пойдет. Вечер устою. Я схожу на колодец за водой. Воды скипятим. Здесь без меня. Воды принесли, печку затопили. Садись ближе к нам, печки, погрейся. Помощницы вы мои, какие большие стали. Папонька звонит и вернется, совсем вас не узнает. Мам, когда тетя вернется домой? Всех фашистов прогонит. Так сразу вернется. Ну, давайте, садитесь за стол, зайчики мои. Я вам хлебушка принесла. Завтра посылки на фронт отправлять будут. Доживайте кисеты, а я варежки вязать буду. Помоги сестричке. Здравствуй, Илья. Вот радость ваш дом принял. Письмо от Захара. Держи. Письмо. Садись, погрейся. Не могу. Еще надо какашку заменить. Письмо от сына Гриши пришло. Пойду. Вот папки. Здравствуй, родная. Я под Орлом, только из боя вышел. Как наяву вижу старый наш дом. Голос твой милый слышу. Нам не дают передышки ни дня. Завтра опять в бой. Деток родных поцелуй за меня. После победы вернусь домой. Папка пишет жив, здоров, завтра опять в бой. А ты, Полина, не переживай. Надо верить, надо ждать. Вон Акакевых, думай о пропасть в бедности, а вернусь, хоть без глаза, а что? Просто верить надо. Верить, ждать всегда. Бабья тоже наша такая. Ай, брат, хватит грустить. Пойдем. Что Иван писал про фронтовые песни до танца у костра. Thank you.
Страна моя лесная, край страдающих в плену. Я приду, лишь дня не знаю, но приду, тебя верну. Не звериным робким следом, я приду, твой кровный сын. Вместе с нашей победой я иду, и не один. Как я хочу, чтобы все войны планеты моей уничтожить навек навсегда. И сияние дней пусть уходит навек. Это страшное слово «война». Земля, планета, рвется на куски. Она веками из-за нас страдает. Ее глаза моря, поляны тоски. Все потому, что мы друг друга истребляем. Thank you.
четвертый ряд на этого вечера такой